Станислав Григорьевич, простой вопрос. В чем необходимость такой системы? Неужели 50 депутатов не могут досчитать до 50? Это вопрос ко мне. Вопрос к депутатам. Вы мне его просто не задавайте. Это все вопросы к депутатам. То есть это все-таки исходит от депутатов все Вы же были на последней сессии, когда депутаты поставили... Ну, Приняли не О, не о необходимости, вот эти решения сессии, о необходимости. Я знаю, да. Второй вопрос, меня... тот, который касается вас, прошло уже, скажем, две недели, наверное, почти без малого. И до сих пор вопрос этот не проработан, то есть нет конкретных предложений. То есть нельзя сказать, какая сумма по проводной системе, какая сумма по электронной системе. То есть может как-то было стоило проработать, прежде чем выносить на обсуждение депутата? Сегодня у нас какое число? 11 11 Сессия когда была? 31 10 дней. 10 дней. За 10 дней. Первое, что мы сделали. Мы нашли трех, трех представителей фирм, которые будут делать презентацию. Мы с ними определились, какая презентация должна быть. Мы Это уже проработали. Кроме этого, я сегодня провел уже две встречи с представителями разных компаний, которые занимаются именно системой голосования. Там э, конференциями занимаются э, такими вопросами более, такими, более широкими, чем у нас. Более спектр был такой узенький, потому что это чисто голосование, чисто э, момент регистрации, а там проведение пресс-конференции, переводы и так далее. Я сегодня посвящался с этими людьми. Кроме того, что депутаты говорят насчет писем сегодня, эти письма уже давно разосланы. Еще буквально через два дня после сессии я во вторник отправил все письма нашим коллегам. Сумы, Житомир, Черкасы, Винница, не помню еще какой-то город, отправили письма с проханием, Да даты и рассказать, как это все у вас делать. То есть это уже мы отправили сделали. Поэтому не скажу, что мы сидели, сложа и что-то думали. На сессии много говорилось про Черниговский технологический университет, там чуть ли не даром они должны дать нам чего-то. То есть разговор вообще шел с технологическим конечно, университетом? Шел, конечно, шел. И впервые, когда возник вопрос на областной ради, когда они установили планшеты, мои специалисты занимались, дал команду сразу разобраться, то это какая-то система, ну скажу так, не буду критиковать коллег с области, но вот там сырая сама система голосования, она практически еще не действует, потому что сама система планшетная, она подразумевает, что на планшет будет им через ну там свои технические нюансы, я буду говорить, они повинны отримывать полностью всю пакет документов для голосования. Но есть служба технического захвата информации, которая протуходила, что в первую очередь нужно делать технический захват информации и сумма, которая на защиту этой технической информации она с собой представляет, она за озвучим. И сегодня она стоит очень большие деньги. Вот областная рада. Значит, для доработки программы, э, программы под, э, необходимо 200 тысяч. То есть там, по сути дела, самой программы, которая должна работать, ее нет. Для защиты информации нужно 500 тысяч как минимум. То есть она очень удорожала. Технологический университет разработал систему. Разработал. Но это теория. А практики еще нигде не применяют. Так вот, областная рада пытается на практике и попробовать это все дело сделать. Но особо я сполкувался с первонаком аппарата областной администрации, областной рады, специалистами, которые занимались, и мои специалисты были на семинаре там. Ну, сыровата программа, мы этим путем не пойдем. Mm -hmm. Это теоретически разработана, да, разработана теория, но на практике еще нигде не применяют. И разница между теорией и практикой, понимаете, что это... Вопрос, наверное, самый острый сроки выполнения программы реальные или нет, 15 апреля? Ну, мне сложно сказать, не реальные, нереальные. При хорошем желании они будут реальные. При нежелании они могут быть нереальны. У нас есть желание эту систему поставить. Но вопрос, какая должна быть система? Я почему сегодня задал вопрос. Что мы хотим, что вы хотите иметь как депутат? Какая она должна быть? Чисто формальная за, то есть за против утримовся и регистрация. Либо должна быть система с экраном. Ну, предлагает вот эту штуку. Я предлагаю все-таки поставить нормальный экран здесь, на котором будет высвечиваться кількість присутствующих в зале. Э -э процесс голосования по фракциям, по группам обязательно нужно показывать. После каждого голосования в проголосовали, потом по фракциям, по группам. Это будет сидеть не голова, которая будет нажимать, ведущий не будет, то есть головующий не может быть. Это сидеть будет отдельный оператор здесь, или будет там сзади сидеть оператор, который будет по команде еще нажимать определенных кнопочек будет высвечиваться. Дальше. Э, вопрос стоит о том, э, каким образом депутаты будут голосовать. То ли это будут карточки у них и э, персональная карточка с своим кодом. То есть он где-то бегает по залу, увидел свободное место, к примеру, ну там занимается разговорами общеполитическими делами, вставил карточку, прошла регистрация мгновенно, он за или против утримулся, нажал карточку, вытащил и дальше, либо это будет персонально привязано к месту. Это будет номер один, это место стах. Ну, к стах сидит первый, стах. И стах сидит, нажимает эту кнопку. Э -э он может не нажимать, может нажимать. Ну, то есть он будет привязан к месту. И когда мы будем смотреть в системе голосования, как кто проголосовал, то будем говорить, стах не голосовал, или стах голосовал. То есть второй вариант. Мы сегодня уже говорят, что система рада в Верховной Раде устарела морально. Устарела. То, что солдатов, депутат говорил, да, в 2002 году здесь не было, поэтому я не знаю. Но то, что было в 2006 году, я занимался системой Рада, я ездил в Верховный Рад с своими специалистами, нам показывали, которую сняли систему Рада. Ну, она абсолютно неприемлема к нам. Это она сделана на лампах, она ну, сегодня же это совсем другая техника, другой уровень технического развития. Вот поэтому я хотел, чтобы на эти вопросы ответили депутаты. Ну, к сожалению, что я то услышал, что-то не услышал, но это уже мои проблемы, я буду заниматься этим делом. А не получится ли так, что 15 апреля система не будет куплена, установлена, и все шишки полетят в вашу сторону? Ну, если будет так, и летит в мою сторону. Ну, давайте посчитаем реально. Тендер сколько у нас проходит? Месяц? Больше даже. Ну, я говорю, тендер сам по себе голосует, месяц. После этого раскрытие э, документов, ну, пакетов, раскрытие пакетов, которые мы передали. 10 дней идет на обжалование, на обсуждение, это 5 дней или 7 дней на публикацию. Вы сложите, это сколько получается? 47, 47 дней. Это реально провести? Это нереально провести. Но если депутаты его нормально воспринимают, то есть если их э, стоит самоцель убрать Вихрова, то это понятно. А если самоцель получить нормальную систему голосования, это другой разговор. Я как бы ничего не, не в этом плане Каких-то переживаний особых нет. Если он просто идет по мне, так пожалуйста. Я могу и для этого помочь, поставить и уйти. А в четверг какая фирма будет презентовать? Ну, Инже наша фирма. Черни... Да. Чернивская пока. Я пока понимаю. мы даже Черницкой. Та, что была у меня Харьковская фирма. Но они не готовы приехать в четверг показать. Да это будет и неправильно, если мы сразу одну, вторую, третью. Депутаты просто не будут сориентироваться. Мы сначала одну систему покажем, они посмотрят, что это, как это. Затем буквально через пару дней, это в понедельник, вторник, среда, проведем еще одну э, презентацию. Ну, зависит, как хорошо они приедут. И они сейчас должны подъехать, показать свою систему голосования. Три самых адекватных, нормальных покажем, пусть определяются. Предлагаются такие проводные или эфирные какие-то? Проводные, проводные, эфирные, потому что, ну, эфирные, это сложности большие есть. Проводные, проводные. Есть ориентировочные суммы, на которые они предлагают. В общем, там не заоблачные суммы, они нормальные. Ну, например, суммы. порядок все-таки. Ну, ориентировочные, допустим, брали сумму, ориентировочная сумма это будет так, с учетом того, что мы поставим э, э, дина эти самые э, пульты для голосования с микрофонами, то что мы поставим э, плазменный вот этот телевизор, большой, красивый, нормальный для мероприятий, плюс для того, что мы поменяем систему э, звуковую, потому что эта колонка уже не подходит, это порядка до 800 тысяч, до 800 тысяч. С учетом даже мебели. С учетом даже мебели. Ну, понимаете, сделать как бы вот, ну, если менять, так менять же на капитале здесь надо. Это тоже большие затраты. И я хотел просто депутат спросить, эти столы рабочих, им подойдут или не подойдут, потому что они что-то Если путь будет рассчитан где-то вот так, как моя тетрадь, такой будет путь, то им трошки неудобно будет работать. Немножко надо поменять, другую конфигурацию сделать. И можно персональный, допустим, стульчик, кресло персональное сделать для каждого депутата. То есть эти все варианты возможны. Просто хочу от них услышать это. И дальше заниматься тем, Хорошо, что еще такой вопрос. А если будет переделка зала, все-таки будет учитываться то, что в зале должны быть там пресса сидеть, посетители другие приходят. Вот эти все учеты. Абсолютно правильно. Кроме того, э у меня очень была прекрасная схема, она у меня есть, которую мы два года назад разрабатывали здесь, когда занимались. Вообще поменять плотную, поменять саму конфигурацию зала. Он должен быть универсальным, то, что говорил голова. Это должно быть проводиться здесь и круглые столы, какие-то презентации, и совещания. И мне не надо идти в областную раду, просить зал дать, провести там какие-то нарады или э, дорожки. Но мы здесь могли бы проводить те самые удобные, нормальные совещания. Притом рассчитано так, что здесь, э, во-первых, трансляцию на улице хотел сделать обязательно. Есть же просьба депутатов провести трансляцию на улице. И это правильно, то есть по сегодняшнему, по нормальному дню. Место специально для прессы отдельно, с теми, чтобы прямо вывести динамики, каждого микрофончика, динамики, чтобы оно сказать, что удобно, чтобы они не бегали, не поставляли сюда колонкам. А вот должен быть динамик. Вот я знаю, что здесь, допустим, 4 ряда сидит пресса. Выводятся динамики, ставятся, и они работают. Дальше место для присутствующих в зале работников из полкома. И дальше я определился даже с местом для... Ну, мы даже Киев Раду опередили. Мы даже два года назад придумали о том, что желающие есть, прийти люди просто на сессии попросуют. Вот место для людей, которые будут присутствовать на сессии. Притом э, зал будет разделяться таким образом, вот это первая часть, это все здесь сидят депутаты, а все остальное не так, как они сидят на стороне, а вот здесь первые ряды, это все депутаты идут, а дальше расходятся два ряда э, сидения, там сидят работники господкома, а здесь, пожалуйста, кто желает, зашел, пожалуйста, попросил, чтобы человек не мешал, зашел и вышел. То есть такая схема у меня есть, мы разработали. Это место должно быть совсем универсальное, оно должно быть съемное, легко снимаемое для проведения мероприятий и так дальше. То есть это тоже мы продумали, полукругом сделано такое было, трибуна совсем другая, не тогда громоздкая. В комментариях еще была такая фраза, что в бюджете на систему голосования не заложено денег было на этот год. Не, не закладывалось, конечно, но я никто с ним планировал. Сегодня, конечно, придется делать, вот зашел э, финансист, конечно, надо делать уточнение бюджета, выносить на сессию, это надо просчитать конкретно. Если мы систему, я их повторяю, систему голосования делаем, это одно. Если сделали мебель, это другая цифра. То есть мне нужно факт, чтобы депутаты сами определили, что они хотят. Исходя из этого я буду делать заниматься.